Ну, здравствуйте, мои уважаемые зрители. На дворе у нас заканчивается 25 мая и традиционный вечерний обзор событий на фронтах, что происходит на фронтах украинской войны. Начнем с севера. Ну, на самом деле, с севера начинать не имеет смысла. Бои в районе Харькова постепенно затихли, то есть там есть короткие перестрелки, но в целом говорить о том, что под Харьковом идут какие-то серьезные боестолкновения, нельзя. Все внимание и все усилия обеих сторон постепенно сконцентрируются вокруг Донбасса. Именно здесь происходят основные бои, причем именно сегодня они вошли в следующую стадию, потому что так называемый Северодонецк-Лисичанский котел вступил в стадию формирования, то есть оперативного окружения. И на самом деле осталось у ВСУ не так уж много времени, чтобы принять принципиальное решение. Выводить ли свою группировку из этих городов, либо оставить точно так же, как это было в Мариуполе. Хотя с учетом того, что стойкость нынешних войск на Украине, а там значительная часть именно резервисты, а не кадровые военные, так вот стойкость этих войск гораздо ниже, чем та, что была в начале войны. Так вот, они скорее сдадутся быстро в плен, чем будут сражаться так, как сражались в Мариуполе. Но вернемся к боевым действиям. Итак, что происходит в этом районе? Начнем с Лимана. Здесь происходит штурм города. В целом идет все по плану. Первый день были заняты малоэтажные микрорайоны города. Украинские вооруженные силы сконцентрировали свои усилия в районе высоток и железнодорожного вокзала. Именно их они обороняют. И их отсюда постепенно выбивают по тем же самым схемам, по которым выбивали, например, азовцы 36-ю бригаду в Мариуполе. То есть уничтожаются верхние этажи домов, уничтожаются огневые точки, и постепенно продвижение идет вперед. С учетом размеров города, я не думаю, что штурм города затянется больше, чем на несколько дней. Но, как говорится, поглядим. Тем не менее, самое главное событие происходит, конечно, не в Лимане, а в районе Северодонецка-Лисичанска, где сегодня российские вооруженные силы прорвали линию фронта ВСУ и перерезали физически трассу Бахмут-Лисичанск. Причем сразу перерезали на довольно значительной продолжительности, где-то примерно 5-6 километров. А еще они повернули на восток и начали вбивать клин в самой этой самой группировке, начав атаковать Врубовку запада. Таким образом, с учетом того, что другая часть вооруженных сил, ну уже теперь Луганской Народной Республики, атакует вот эту Горско-Золотовскую группировку с востока, и начались бои в районе Устиновки, очень похоже, что одновременно попытаются не только отрезать Лисичанско-Северодонецкую группировку от остальных сил Украины, а еще и разрезать ее на две части, отделить от нее группировку в Горском и Золотом. Но подчеркиваю, у ВСУ пока еще есть возможность выйти. И на самом деле, если сегодня ночью они начнут вывод, а вполне может так быть, потому что они могут выходить только ночью, днем, конечно, это будет просто форменный разгром, потому что их будут утюжить и авиация, будет работать артиллерия. И очевидно, что если уже вооруженные силы Украины попытаются вырваться из полуокружения, они попытаются это сделать ночью. И лучше всего это делать на протяжении этой ночи, либо следующей. Потому что с каждым днем вероятность того, что возможности уже прорваться дальше к своим у них не будет, растет изо дня на день. Ну и соответственно, если они захотят выйти, то скорее всего попытаются сформировать новую линию обороны по примерно линии Бахмут, Солидар и Северск. Потому что кроме того, что здесь они будут опираться на жилую застройку, здесь они еще будут опираться на долину реки Бахмутка, которая в целом тоже является довольно серьезным рубежом. Ну, по крайней мере, с точки зрения ВСУ, это бы выглядело логично. Но какое там решение примут в Киеве, я, конечно, не знаю. Южнее Светлодарская дуга, в целом можно говорить о том, что ее уже нет, продолжаются бои в этом районе, Луганский населенный пункт вроде бы взят, Угледарская ТЭЦ нет, и идут бои в районе Новолуганска. Ну, собственно говоря, продвижение в этом направлении тоже, скорее всего, будет в ближайшие дни, потому что фронт ВСУ в этом районе развалился, а новых резервов у вооруженных сил Украины нет. Вот это примерно то, что происходит на линии фронта. На остальных участках, а до Авдеевском направлении тоже продолжаются бои в районе Нью-Йорка, но пока значимых результатов они не принесли. На остальных участках фронта пока относительно тишина, бои затихли, и все внимание, как я сказал в самом начале, сосредоточено на Донбассе. На этом у меня по этой теме на пока все. До свидания и до завтра.